Всем привет! Друзья, сегодняшнее видео будет разделено на две части. Первая часть. Хочу вам предложить саженцев. Саженцев совсем немного. Сейчас я вам скажу сорта, какие саженцы я сняла с грядки. Они вот такие закаленные, классные. Пережили уже первые заморозки, которые у нас были. Мы живем в центре Днепропетровской области. Видите, уже листочек такой осенний, да? Кое-где красный, красивый. Ну что ж, и клубника тоже готовится к зиме. Давайте я вам покажу. Это сорт гигантелла. Саженцев немного, потому что это уже те саженцы, которые, ну, можно сказать, самое последнее ставила на укоренение в конце сентября. Вот такая корневая наросла у гигантеллы. Сорт поздний, сладкий, с очень приятным земляничным ароматом и вкусом. Давайте еще покажу вам чтобы вы видели саженцы абсолютно разные. вот такой корень еще покажу любой беру первый попавшийся, чтобы вы увидели угу. чувствую корень хороший, потому что не хочет выходить уже корень дренаж ушел. вот такая корневая. То есть саженец не стоял в теплице в рассаднике, Видите, даже травка кое-где подросла. Его сразу можно сейчас высаживать. Я смотрела, там у нас примерно до 10 ноября еще плюсовые температуры. То есть в тех регионах, где плюс, можно спокойно садить. И вы увидите на этих саженцах ягоду. Не просто увидите, а попробуйте. Тут где-то ну, 35 саженцев. Второй а. сорт это Александра. Мы себе отсадили маточник и могу вам предложить есть еще 50 саженцев Александры. Ну, может, 50-60 примерно нужно пересматривать. Кто будет брать, буду смотреть корневую и предлагать. Вот такая корневая, видите, молодая, тоже корешок светлый, здоровый. Саженец уже сам приземистый, потому что сегодня 23 октября. И у нас, как всегда, в Днепре была бессонная ночь. Так, второй саженец. Давайте посмотрим. Так, есть вот такой корень. Показывая все, как есть, чтобы вы понимали, что вы покупаете. Давайте еще посмотрим. Потому что очень важно смотреть, какой корень. Вот такой. Саженец тоже уже приземистый. Осень. Я саженцы зачищать не буду. Друзья, кто будет брать эти саженцы, то есть просто вам советую. Давайте вот посмотрю с более таким уже листочком. Видите, красноватым. То есть осень-осень. И видно, что саженец не тепличный, его можно высаживать. Если был в теплице, стоял, то листовая масса была бы абсолютно зеленая. Вот такой, кстати, стакан тоже есть вот такой корень. Да, у Александры розовый корень, розовый ус идет. Такой своеобразный сорт. Сорт по вкусу для гурманов. Давайте еще посмотрим. Совсем уже, видите, приземистый лист. То есть он готовится к осени. Так, к зиме вернее. То есть корень везде отличный. Бери, сади. Наш номер телефона 068-221-2945. Вика. И еще один сорт. Он уже у многих на слуху. Сорт позднего срока плодоношения. Сорт Кристина. Саженец этого сорта вообще, я бы сказала, просто специфический. Потому что он совсем миниатюрный. Это один из самых миниатюрных саженцев, которые есть на нашем участке. Точно так же саженцы у нас на улице вот стоят, адаптированы полностью к нашим природным условиям. Вот так в таком состоянии я бы советовала высаживать крестину. Значит, сердцевинка, старцевый листочек такой миниатюрный, он буквально несколько сантиметров. Но, друзья, так как саженец позднего, позднего срока плодоношения, он прекрасно в вас примется. И пока будут стоять до конца осени, зимой плюсовые температуры, он отлично укоренится и будет делиться. И будет делиться еще весной. Поэтому вы уже сможете с такого саженца собрать практически полноценный урожай и увидеть... Ту огромную красивую сочную сладкую ягоду, которую вы уже все видели в наших видео, да и не только. Наши украинские блогеры показывали эту ягоду на своих участках да она привлекает своей урожайностью. Я бы вам советовала этот сорт вот, если вы высаживаете сейчас осенью, оставлять на плодоношение на второй сезон. Потому что свою максимальную урожайность, как показал наш опыт, Кристина проявляет на второй сезон у сообразования отлично, укореняется хорошо. Ну вот, отличительная черта просто миниатюрный саженец с миниатюрной миллиметровой буквально сердцевинкой. Да, вот видите, уже тоже листочек покраснел. Это наши морозы так заморозки поработали ночные. Давайте еще покажу. Кто не готов. готов, просто некоторые, знаете, ждут вот такой богатой листовой массы там огромного-огромного саженца. Нет, друзья, это совершенно не то, что вы ждете. Да, вот такой он и есть сорт Кристина. Вот такой корень, да, показываю вам поближе. Стакан 180 мили, ми, миллиграмм. Вот такая маленькая сердцевинка. Ну, в дальнейшем кустик будет развиваться. Вы, вы увидите, каким красавцем этот сорт выйдет из зимы. Вот еще и даже есть меньше сердцевинка. Саженцы мы все обработаем перед отправкой, поэтому, поэтому не переживайте. Смотрите, вот рассмотрите ее. Видите, вот это такая, такой флаговый листочек у Кристины. Но ну, все, кто выращивает этот сорт, для них эта картинка знакома. А кто видит впервые, кажется, ой-ой-ой, какой -ой -ой, же он манюпусенький. Если бы я поставила в рассадник эти саженцы, то листовая масса была бы, конечно, чуть повыше и позеленее. Но так как я сняла с грядки и доращивала на улице, потому что понимаю, что нужно высаживать сейчас в открытый грунт. Нельзя создавать типичные условия. Поэтому вот такой листочек тоже уже приземистый. Вот такой корень. То есть можно высаживать. Вот такая Кристина. На данный момент у нас есть сотня саженцев для реализации. Друга частина нашого відео, друзі, перейду на українську нашу державну мову. Дуже стараюсь. Думаю, дівчатам, які надіслали ці посилочки, буде дуже приємно. Тому що для нас це був шок. А для вас, щоб ви, друзі, не пускали руки і був стимул продовжувати висаджувати полуницю. І взагалі свої самі улюблені рослинки. Так, перша посилочка. Чекала, перемовини були дуже довго у нас. Чому? Тому що ми дуже далеко знаходимося в різних регіонах України. Це посилочка від Ліни. В минулому році ми вже отримали від неї такий сорт, як Гігантела і Цунакі. І ось тепер нові новиночки. Це копаночка. Ну, як завжди, все дуже-дуже охайно, акуратно, з любов'ю запаковано. Я хочу оставити інтригу невеличко, тому що поки немає результату, ми ще повинні все це розмножити. Тільки посчитаємо, порахуємо, скільки ми отримали сортів. Так, один, два. Це все різні сорти, три. 4, 5. Я хочу сказати, це дуже-дуже відповідально для нас, тому що всі ці сорти треба розмножити, зберегти, ну і показати результат в наступному році. Дуже дякую, Ліна, тому що багато людей питали, а ще новинки від Ліни будуть. Як бачите, друзі, тепер робота за нами. Дякую. Ще хочу додати, що тут є досить, досить унікальні сорти, які є, мабуть, тільки в невеликій кількості в частних колекціях. Друга посилочка, я ось тільки її розпечатала, так відкрила, ще ну, зовсім взагалі не заглядала, скажімо так, всі ми в різному віці. Все одно ми дівчатка від дівчини Світлани. Унікальна людина. Унікальна, я не знаю. Ми з нею спілкувалась і ось якось виявилося, що ми повністю на одній хвилі. Любимо рослини, любимо полуничку. І Світлана вислала мені вже другу посилку. Унікальна людина, але ситуація така складається, що цей подарунок вона сама оплачує. Мало того, що вона виростила саджанці для нас, ще й оплатила ці посилочки. Так, ну дивимось. Дуже цікаво, посилка така. Важка, не знаю. Вроді ми розмовляли там невелика. Ну, така кількість повинна була бути саджанців. Ну, Щось дуже важкувате, як на мене. Так, все також паковано. Бачите, як з любов'ю, акуратно. Так, а що це за пакунок, Світлана? Не пам'ятаю, щоб ми додавлялись за ще пакуночок. Ой, які вуса. Люди! Дивіться, яка краса. Оце букет. Я цей букет поставлю на заставку. Гарно, Да? Інтрига? А який же сорт ми отримали? Покажу, поділюсь з вами. Цей сорт мені запропонувала Світлана. Скажу, до речі, що я дуже його хотіла, але якось все руки не доходили. Світлана виростила ці саджанці. Вона купляла розсаду фріга з Італії. Чесно кажучи, не помню, не помню точно, може, навіть з Голландії, по-моєму, вона мені казала. Ці вуса і саджанці від першої репродукції, друзі. Це неймовірно. Так, дивимося самі саджанці. Я першу посилочку не показувала, хоч я її зняла, тому що після наших ночей це повністю вибиває з колії. Ну, а зараз рішила показати все. Світлана, це неймовірна краса, неймовірно. Листочок такий міцний, прям дуже-дуже міцний. Серцевинки, все на місці. Ще подивимося один кущик, одну рослинку. Не буду затягувати і скажу вам сорт. Дуже міцний листочок. Виблискує це, друзі, сорт Дар Селект. саджанці суперові, дуже міцний сорт і смачна крупна ягода, яка не мільчає. Тому мене пропозиція отримати ці саджанці так заінтригувала і зацікавила. Світлана. Дякую вам, щиро-щиро дякуємо ми вам. Я дуже задоволена. А ще просто купа вусів, які я змножу зараз поставити на зимове укорінення і сподіваюся, що у мене навесні вийде ціла нова величезна грядка полонички Дарселект. Ну, я зараз буду все розпаковувати, і у мене вже готові стаканчики, набиті торфом. Буду сьогодні все ставити на вкорінення. А ці готові стаканчики з корінням буду висаджувати. Дівчата, величезне вам дякую за такі класнючі подарунки. Це справжні діаманти для нас. Ну, а нашим людям скажу, тримаємося. Продовжуємо жити, працювати, і все буде добре. Всього найкращого і до зустрічі в наших нових відео.